Привет всем! И сегодня я вам расскажу, как сделать костер. Не обращайте внимания, почему у меня все серое. Да потому что на дворе ночь. Приступим. Чтобы сделать костер, нам понадобится обработать обычный булыжник. Камень. Чтобы сделать костер, нам понадобятся палки. Палки можно добыть либо срубив дерево, либо положить пилу и доски в инвентарь, даже не в инвентарь, а в крафтинг, и получаем 4 палки. Чтобы сделать костер, нам надо выложить палки и стол. И мы получаем костер. Ну куда поставить? Ну вот так выглядит костер. Он освещает маленькую местность светом. И на костре можно будет жарить разные предметы. Так, я показывал несколько крафтов. Также можно будет жарить мясо, чтобы сырым его не есть. А с вами был Ромс. Подписывайтесь, комментируйте. И всем пока.